Глава Коми Владимир Уйба поддержал работников скорой помощи из Печоры. Ранее они записали видеообращение в адрес федеральных органов власти с просьбой пересмотреть положение 343-го постановления правительства России, в котором фельдшеры и врачи скорой медицинской помощи в городах с малой численностью населения не отнесены к системе первичного звена здравоохранения и, соответственно, не имеют права на повышенные социальные выплаты. Скорая помощь перестала являться первичным звеном в системе здравоохранения. Однако во время пандемии COVID-19 мы являлись первичным звеном. Скорая медицинская помощь круглосуточно работает в экстренных условиях и первыми приходим на помощь, несем ответственность за жизнь пациентов. Мы не согласны с тем, что нас исключили из числа медицинских работников, которым положены повышенные социальные выплаты. Мы считаем необходимым внести изменения в постановление номер 343 от 20 марта 2024 года и включить нас в число получателей повышенной социальной выплаты в размере 30 и 50 тысяч рублей фельдшерам и врачам соответственно. Видеоролик, записанный сотрудниками скорой помощи Центральной районной больницы Печоры, Центр управления регионом передал главе республики. Владимир Уйба отреагировал незамедлительно. Как доктор медицинских наук и в прошлом врач скорой помощи понимаю суть темы. С учетом действующего в стране законодательства, медики малых населенных пунктов не попадают под повышенные социальные выплаты. Однако именно на этих специалистах держится система оказания скорой помощи жителям, когда на кону не просто сохранение здоровья людей, а спасение их жизней. При этом, ввиду небольших зарплат, многие вынуждены трудиться на 1,5-2 ставки. Дополнительные средства к окладу очень важны. Это существенное финансовое подспорье. Глава Коми направил письмо премьер-министру России Михаилу Мишустину с просьбой внести коррективы в постановление правительства, а именно включить категорию медиков как представителей первичного звена системы здравоохранения, работающих в населенных пунктах с малой численностью населения, в перечень тех, кому полагаются повышенные социальные выплаты. О результатах рассмотрения обращения федеральным центром Владимир Уйба дополнительно проинформирует жителей республики.